сомнения пришли, хоть дом его был самурая. Он был суждения жесток и не преклонен, выбирая зла или добра, и спить глоток у домика, что самурая. Он думал, что жизнь он постиг, пройдя от края и до края, и написал об этом стих. Но что мог знать о других, проснувшись в доме самурая, проснувшись в доме самурая.